В ближайшие 2-3 года жизнь на Земле кардинально изменится. Человечество войдет в новую эпоху своего развития. Начнется космическая эра. Причиной тому будет доступность полетов в космос для каждого человека на нашей Земле, а не только для представителей огромных супердержав. Наша команда «Космическое казацтво» также внесет свой вклад в развитие космической эпохи человечества. В следующем году мы представим прототип нашего скафандра для открытого космоса, который будет стоить как простой деловой костюм. Также мы активно работаем над пропагандой удешевления полетов в космос. Билет в космос должен стоить не дороже перелета через Атлантику, например, из Лондона в Нью-Йорк. Наш скафандр для открытого космоса пока еще находится на этапе проектирования его составных частей. Например, на нашем сайте вы можете приобрести перчатки из космических материалов для зимы. Или, например, прототип жилетки для жары, который использует жидкую систему охлаждения, как скафандр. Доступные билеты в космос – это уже реальность. Например, компания Space Expedition Curaçao предлагает билеты в космос в сто раз дешевле, чем они обошлись предыдущим космическим путешественникам. Если у вас нет тысяч долларов для того, чтобы приобрести гарантированное место в космическом корабле Lynx Рысь», вы можете попытать счастье с нашими партнерами от компании iDream of Space, которые разыгрывают билет в космос. Для участия вам необходимо будет заплатить всего 10 долларов. Кроме того, вы получите отличный плакат с видом на Землю из космоса. Доступность космоса для всех решит множество проблем на нашей планете. Самое главное из них – это исчерпаемость природных ресурсов. Для нас откроются ресурсы всей Вселенной. Кроме того, это решит очень много экономических, экологических, и политических вопросов на нашей родной земле. Наша команда космическая Казахстан готова к сотрудничеству со всеми, кто собирается открыть просторы нашей бесконечной вселенной для каждого человека на этой земле. Мы готовы к сотрудничеству, ждем ваших предложений.